Драконье дыхание. Садимся в позицию Баозяо. То есть исходное положение, нужно наклониться в положении Баозяо, полностью охватить стопы. И опустить расслабленную голову к коленям. Теперь цигун начинается с расслабления на выдохе. То есть, проще говоря, мы делаем обычный вдох, с ним ничего не происходит. С выдохом мы вытягиваем корпус вдоль ног, мысленно выталкиваем макушечку к ногам, как бы удлиняем тело с выдохом. Расслабленно удлиняем тело, это выдох. После чего начинаются дыхательные циклы. С дыханием история такая. Сейчас покажу движение, потом скажу, что происходит. Ну, это в моей книге есть, но все равно сейчас я кое-что продублирую. Вот исходное положение. Я сделал обычный вдох. Вот выдох, вытянулся. Теперь пошли действия. Это делается 3, 6, 9 раз, дыхательных циклов в смысле. Значит, вдох мы делаем из нижнего положения, продолжая натягивать на себя ноги, так, чтобы нас тело продолжало вытягивать. По возможности думаем, что мы стремимся еще и прогнуть поясницу, то есть мы не просто поднимаемся вот так, а мы как бы выныриваем, вот грудь вперед подаем, пытаемся, думаем, что пытаемся прогнуть поясницу, на самом деле он там вряд ли прогнется, в этом направлении движемся. Глаза сразу закатываются вверх, пытаемся увидеть себя изнутри, в макушку посмотреть. Интяо язык замыкает, вдох нагнетает все вот сюда, вон там. То есть ощущение, если все правильно, может прям гул в ушах появиться. Такое специфическое чувство, вот его нельзя никак объяснить или показать, но если вы его поймаете хотя бы раз, вы не ошибетесь. Оно реально как на самолете, когда взлетает, бывает иногда уши закладывает, очень похоже. Значит, вдох мы делаем животом, и вообще можете не думать о прямом или обратном дыхании. Здесь специфическое дыхание, оно вообще не прямое и не обратное. За счет сжатия живота оно как бы ближе к обратному, и вы даже не сможете сделать прямое здесь в принципе в чистом виде. Но все равно там есть некоторая специфика, которая ультимативно происходит сама собой за счет вот этого того, что вы в этом положении находитесь. Поэтому просто думайте о том, что дышать надо животом. Все. Значит, вдох мы делаем медленно. Доходим до верхней точки, медленно, естественно, то есть как бы вытягиваем, да? Доходим до верхней точки, и задержка дыхания 2-3, максимум 5 секунд. До 3, до 4, грубо говоря, досчитали в уме, начинаете выдыхать. Выдох идет со звуком хай, то есть это как хэнха хуси, только более мягкий звук. Интяо размыкается, разумеется, и мы плавненько опускаемся на ноги. Выдох, в принципе, он не форсируется, но все равно желательно, чтобы он был по длине, чуть-чуть длиннее, чем вдох. Либо одинаково. То есть нормальный вариант, если одинаково. То есть, в принципе, со временем можно удлинять уже выдох. После выдоха задержки дыхания нет. То есть задержка дыхания только после вдоха. Несколько секунд. До 5 это предел, в принципе, больше не стоит. Стандартное исполнение рекомендует делать кратное 3. Достаточно 9. Вот это вечерняя практика, как раз сейчас мы ее сделаем, в общем-то, в нужное время. Значит, после того, как мы сделали 9-й выдох, опустились, в нижнем положении можно спокойно полежать, еще 2-3 дыхания естественные, просто расслабленные, как бы баозяо, без всяких уже дыхательных добавочек. Самое главное — это закатить глаза на вдохе. То есть вот это чувство, оно, собственно, и создает все остальное, все тонусы, там, все эти вот эти, как бы, звуки там в ушах, это все произойдет именно со вдохом. Выдох — это уже отпускаем, все, что было, просто отпускаем. Значит, что еще сказать? Это, собственно, все, да. Да, то есть я же говорю, прогиб. Вот смотрите, еще раз, посмотрите на технику, просто один раз еще со стороны. Вот я вдохнул, выдохнул. Все, что мы до этого сделали, глаза закатили и прочее, все отпускаем.
То есть глаза, естественно, смотрят вперед, им будет такой расфокусированный взгляд, расслабленный. Как бы выдыхаете. Давайте 9 раз сейчас спокойненько, в своем режиме каждый сделаем, и на этом у нас будет достаточно будет.
Что закончил, плавно поднимаем корпус в вертикальное положение. Заканчиваем.